мы на протяжении уже долгих лет занимаемся ремонтами в нашей школе, потому что школа старая, здание само старое, еще 1892 года постройки. Но, конечно, своих средств не хватает. Мы очень обрадовались, когда депутаты выделили средства материальные. За счет выделенных средств Зубкова Артема Николаевича мы отремонтировали окна в нашей школе, поставили новые, заменили на пластиковые. Вот всего их 16 окон. Это вот в выставочном зале. И по кабинетам еще тоже вставляли окна. Вот. И плюс еще ремонт откосов. А за счет выделенных средств Коновалова Ивана Аркадьевича мы отремонтировали пол в кабинете номер 4 и смонтировали подвесные потолки Армстронг в 3 кабинетах нашей школы. Потолки это, конечно, очень для нашей школы важны, как и окна тоже, потому что мы рисуем, и освещение имеет первостепенное значение для творчества детей. И я хотел бы выразить благодарность депутатам Воронежской областной думы Коновалову Ивану Аркадьевичу и Зубкову Артему Николаевичу от всего коллектива нашей школы, от родителей, от учащихся за их финансовую поддержку. Огромное спасибо вам от нашей школы.